Если вы не ответите на эти вопросы, то вы ходили в школу зря. Сколько континентов на Земле? Ответ С – 7. Какая вещь самая быстрая во Вселенной? Ответ А – свет. Сколько морей есть на Земле? Ответ А. На всей Земле около 50 морей. Почему Луна так ярко светит? Ответ Б. Луна не светится сама, а лишь отражает солнечный свет.